Обострение акне, розации, появление пигментации, аллергических реакций и рак кожи. Основной причиной этих проблем является воздействие солнца на кожу и ее способность защищаться от воздействия ультрафиолета. Именно поэтому даже правильное нанесение санскрина не гарантирует нам стопроцентную безопасность. Поэтому в этом видео мы научимся разговаривать с SPF на «ты», разберем, как его правильно подобрать, наносить, обновлять и смывать. По статистике исследовательских центров России, рак кожи среди онкологических заболеваний занимает второе место среди женщин и третье место среди мужчин. И причиной этому является ультрафиолетовое излучение. Дело в том, что солнце не просто нагревает нашу кожу и придает ей золотистый оттенок. Параллельно оно разрушает структуры, защищающие ее от пагубного воздействия ультрафиолетовых лучей типа А и типа Б. Татьяна Владимировна, я, например, часто езжу загорать на пляж и в зимний период времени часто хожу в солярий и при этом не сгораю. Почему так получается? Вы правы. Действительно, есть люди, которые могут длительно находиться на солнце и не сгорать. В нашей коже содержатся клетки, они называются меланоциты. Именно эти клетки защищают ее от пагубного воздействия ультрафиолета. И количество этих клеток зависит от нашего фототипа, который наследуется генетически. В связи с таким вопросом вспоминается один очень яркий пример про Австралию. Вы наверняка знаете, что среди онкологических заболеваний рак кожи в Австралии лидирует. Он на первом месте. И, конечно же, в голове возникает вопрос, как же так? Ведь Австралия – это солнечный континент, и солнце там очень агрессивное. Почему же у людей генетически не выработалась та самая защита от ультрафиолета? Но если мы окунемся в историю, мы вспомним о том, что Австралия являлась колонией Великобритании. И помимо коренного населения, там очень большое количество европейцев. Именно у них среди онкологических заболеваний рак кожи занимает лидирующие позиции. Дело в том, чтобы в коже сформировалась защита от ультрафиолета, необходимо, чтобы прошли сотни лет. И поэтому всем нам очень важно соблюдать 3 правила. Первое. Если вы находитесь на солнышке, защищать свою кожу физически при помощи одежды. Это могут быть брюки, юбки, платья, солнцезащитные очки, шляпы. Второе. Обязательно использовать санскрины с фактором защиты не менее 30. И третье. Находиться на солнышке в безопасные часы, а опасные с 12 до 3. Многие врачи говорят своим пациентам о том, что необходимо обновлять солнцезащитный крем каждые 2 часа. Ранее я тоже давала своим пациентам такие рекомендации. Но в 2019 году было проведено одно очень любопытное исследование. Офисным сотрудникам до начала рабочего дня на кожу был нанесен солнцезащитный крем. И через 8 часов оценивали результаты, насколько сильно защитный слой был разрушен. И результаты удивили всех. Дело в том, что за 8 часов защитная маска из санскрина практически не разрушилась. Солнцезащитное средство состоит из 2 видов фильтров. Это фильтры-поглотители, они поглощают солнечные лучи и преобразуют их в безопасное тепло, которое выводится из тела. И фильтры-отражатели, которые словно микрозеркала отражают действие солнечных лучей. Но при воздействии солнца фильтры разрушаются. А это обозначает, что солнцезащитное средство разрушается только под воздействием ультрафиолетовых лучей. Что же это обозначает для вас? Если вы офисный сотрудник и целый день работаете в помещении, то солнцезащитное средство нужно носить только перед выходом на работу. И в течение дня его можно не обновлять. Но если вы работаете на открытом воздухе и находитесь постоянно под воздействием ультрафиолета, солнцезащитное средство нужно обновлять каждые 2 часа. Татьяна Владимировна, а сколько SPF-средства наносить на лицо, шею и какие факторы защиты рассматривать? Очень интересный и очень актуальный вопрос. Дело в том, что мы знаем, что по правилам дерматологии количество крема, которое вы должны наносить на область лица и шеи, примерно вот такое. Правило 2 пальцев. Но из моего опыта я могу сказать, что очень мало пациентов его соблюдают. Кто-то говорит, что это слишком для него жирно, некомфортно, что лицо становится липким.
Поэтому выбирайте санскрины с высоким фактором защиты. Потому что представьте себе, вы выбрали маленький фактор 7, 10 или 15 и еще нанесли его на лицо тонким слоем. Конечно же, ваша кожа будет не защищена. Поэтому, если уж вы нарушаете правило 2 пальцев, используйте санскрин только с высоким фактором защиты, не менее 30. Некоторые пациенты жалуются на то, что после использования солнцезащитного средства на их коже появляется жирный блеск, иногда стянутость, сухость, шелушение и даже прыщи. И дело не только в качестве солнцезащитного средства, но и в том, какую форму санскрина вы для себя выбрали. Солнцезащитные средства бывают в разных формах. Это может быть крем, флюид, спрей, аэрозоль, стики и даже салфетки. Поэтому сейчас я с вами поделюсь тем, какие подбирать именно под ваш тип кожи. Для сухой кожи рассматривайте варианты кремов и лосьонов. Они имеют масляно-водную основу, которая увлажняет и легко распределяется. Ищите в основе увлажняющие компоненты, которые помогут избежать раздражения и сухости, например, гиалуроновую кислоту. Для жирной и комбинированной кожи рассматривайте гелевые формы и легкие флюиды. Они не содержат масел, не забивают поры и дают матовый финиш. Для тела и активного отдыха удобна форма спрея для равномерного покрытия. Для повторного нанесения в течение дня используйте стики, пудры или аэрозоль. Только не используйте их как базовую защиту, так как из-за легкости и прозрачности средства очень сложно оценить, не сделали ли вы пропуски в процессе нанесения. В нашем телеграм-канале мы подготовили для вас 2 подробные инструкции, как правильно наносить и смывать SPF. Поэтому переходите, смотрите и учитесь. И даже с правильно подобранной формой санскрина мы можем столкнуться с такими проблемами, как появление закрытых и открытых комедонов, а также воспалительных элементов на коже. И это связано с неправильным нанесением солнцезащитного крема или с неправильным его демакияжем. Теперь давайте поговорим об этом подробнее. Итак, вы утром проснулись, улыбнулись, умылись, промокнули излишки влаги при помощи бумажных салфеток или полотенец. Затем на сухую очищенную кожу вы нанесли увлажняющее средство и минут через 15 вы наносите солнцезащитное средство и еще минут через 20 вы наносите декоративную косметику. Конечно, тут возникает вопрос, почему я не могу нанести тональный крем сразу на солнцезащитный крем? Не можете, так как в этом случае текстуры этих 2 кремов смешаются, и вы не получите ни полноценной защиты от ультрафиолета, ни ровный красивый тон на вашей коже. Но не для всех пациентов подходит такая формула многослойности. Они отмечают покраснение, шелушение кожи или, возможно, появление закрытых и открытых комедонов или воспалительных элементов в виде гнойничков. Таким пациентам я рекомендую приобретать солнцезащитный крем в виде BB или CC крема, который уже в своем составе содержит увлажняющие компоненты, солнцезащитный фактор и тон, который вам нужен. Но если все-таки вам сложно разобраться в формах, где гель, где крем, где флюид, где спрей, где аэрозоль, а где эти солнцезащитные салфетки, тогда предлагаю вам просто прийти в аптеку и попросить, чтобы вам продали солнцезащитное средство для проблемной кожи. Дело в том, что некоторые дерматологические компании уже изобрели солнцезащитный крем для кожи с акне или, например, для кожи с пигментацией. Солнцезащитное средство – это очень устойчивая формула, и не всегда можно его смыть только при помощи воды. Поэтому чаще всего мы используем моющие средства в виде гелей или пенок. В нашем шортс на YouTube-канале мы провели эксперимент. Умывали пациента при помощи воды, моющего средства и добавляли во второй вид умывания еще гидрофильное масло и мицеллярную воду. И в ходе эксперимента вывели идеальную формулу умывания. Была рада поделиться с вами новыми знаниями по использованию солнцезащитных средств. Оставляйте ваши комментарии, пожелания и вопросы под этим видео. У меня еще есть много очень интересной и любопытной информации для вас.